Всем привет, всем здрасте, дорогие друзья, с вами Кисель, и в этом видео будем с вами разговаривать касательно мира смерти. Планеты, которая находится очень близко к белому карлику. Ну что ж, друзья, обо всем подробнее далее. А с вас, как всегда, лайк, подписочка, колокольчик, а с меня контент. Поехали! Давайте начнем с того, где это все дело находится. Находится это дело далековато, конечно же, но все же вам лететь не придется, потому что я вам все это покажу, но не показать я не могу. Система SPI HD2-9. Я знаю то, что H это X. Не надо докапываться. В общем, эта вот система, она находится на расстоянии 600 лет от системы Колония. И примерно на точно таком же расстоянии, как она, от нашего пузырика. Да, довольно далеко, но, ребята, лететь не надо, потому что я есть у вас. Тот самый человек, который все это дело покажет. Давайте посмотрим строение системы. И вот здесь у нас самое интересное. Тут, кстати, есть флотоносцы. Вот наша звезда, то есть белый карлик. Он имеет определенные размеры, и, ребята, это не нейтронка, к нему подлететь на близкое расстояние не получится, вас будет выбрасывать. Объясню, почему это важно далее. И вот, собственно, наша планета. Она находится на расстоянии 1,4 световые секунды, но это не совсем так. Она вращается не по кругу, то есть не по идеальному кругу, а по эллипсу, или как называется эта форма, точно не знаю. Сейчас я вам все это дело продемонстрирую. Естественно, через модель. Заходим. И запомните название А и А1, то есть первая планета. Заходим в модель, видим нашу А. Отлично. Увеличиваем, увеличиваем и видим вот нашу звездочку. И вот как вращается вокруг нее планета. Сейчас она на удалении 1,46, потом на еще чуть удалится, и вот самое минимальное значение будет в этом месте. И, как вы понимаете, сесть на эту планету — это та еще задачка, потому что данная звезда, к ней не подлетишь. То есть, если к нейтронке ты можешь спокойно вот так подлететь, допустим, здесь у нее находятся вот эти вот линии, и вы спокойно подлетаете, и все. С этой так не получится, но есть способ сюда сесть. Обратите, кстати, внимание, то, что она двигается, и это даже заметно. Чуть-чуть, но заметно. В общем, было 0,80, тут уже 0,79, главное успеть. В общем, давайте-ка отлетим отсюда. И я вам покажу, что я имею в виду. По тормозам, друзья. Давайте чуть-чуть отлетим, чтобы это было видно. Постараюсь особо далеко не улетать. Сойдет. По тормозам мы разворачиваемся. Так вот, нам нужно либо подгадать планету, когда она будет на большом расстоянии по линии своей орбиты, либо встать там заранее, чтобы она нас захватила своей гравитацией. Больше никак не получится. То есть вот, пожалуйста, планета. Вот, пожалуйста, звезда. И нам нужно куда-нибудь в сторону, чтобы мы не вылетели. Из-за того, что мы слишком близко приблизимся к белому карлику. Да. И придется реально подождать. Давайте-ка побыстрее. Так, я не понимаю, верхняя линия или нижняя? Нижняя линия. И где-нибудь в ее районе просто останавливаемся. Еще чуть-чуть. Дай-ка еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Ах ты, блин, пролетел. Ладно. Развернусь за кадром. Суть вы поняли. И да, что странно, даже когда небольшая скорость, выйти из гиперкруза на нажатие J одним разом не получается. Только если сделать двойное нажатие, у нас тогда теряется целостность, ломаются модули и так далее. В общем, планетка была на сколько? 0,81, уже на 0,69, и скоро, по идее, она меня должна захватить в свою гравитацию. Да. Для вас секунда, для меня томные времена ожиданий. Я не знаю, сколько это времени будет происходить. По идее, можно посмотреть период ее обращения, кстати. Ну вот, конечно, все вот эти вот данные, они неточные. Период обращения 0,1 дня. 0,1 дня было там же, где планета летела с бешеной скоростью вокруг планеты. Да, там тоже было 0,1 дня. Ну да ладно. А что тут по температуре? Состав стопроцентные металлы, без атмосферы, гейзеры с силикатными парами, гравитация, радиус 3600 земных масс, геологические 24 сигнала. А где температура, дружище? А, вот.
1334 Кельвина. Кстати, это не рекордсмен, да. Есть планеты и погорячее. Допустим, планета 45G, где вот сила притяжения 45G на секундочку. Там температура гораздо выше. В общем, ладно, ждем. А тем временем она уже на 0,61. Хорошо, хорошо. Надеюсь, получится с первого раза. Ну чё, ребятки. Как видите, она приближается и приближается довольно так ощутимо быстро. И давайте-ка, чтобы это было симпатично, я сделаю вот так и буду молчать. По идее, все. То есть сейчас я так включу. И мы будем на ее орбите, в ее гравитационном захвате, и все. Мы, грубо говоря, на ней. Никаких проблем. Когда я показывал третьего лица, вы видели резкую линию, которая произошла внизу корабля, когда мы, получается, оказались тут. Теперь совершенно спокойно можем сесть на эту планету без каких-либо проблем, включив гиперкруиз, естественно. И сделать точно так же, как совершенно с обычной планетой, просто спускаясь вниз. Никаких проблем. Сила притяжения здесь небольшая, так что проблем не будет с посадкой. Ну, я думаю, сами сможете сесть. Не буду зря, так сказать, растягивать видео. Ну, кстати, вон уже видно хвост ее. Джет. Во, вспомнил слово. Джет, точно. Это называется джет. Давайте где-нибудь, не знаю, сядем, я посмотрю, чтобы было видно, когда мы будем на минимальном расстоянии от белого карлика, чтобы вам было его видно. Да. Ну а теперь остается ждать для вас секунду. Для меня опять непонятно, сколько времени это дело займет. Но она сейчас на расстоянии у нас получается 2,45 световые секунды. Давайте-ка посмотрим, как это выглядит на карте. Просто интересно, какой стороной данная планета будет повернута. Так, модель. Ну, кажется, я не с той стороны, с которой нужно. Нужно, наверное, вон туда сесть куда-нибудь, либо на полюс. В общем, ждем. Ждем. И такой момент, если вам нужно переставить корабль из одной точки в другую, то сам на планете именно. Самый оптимальный способ — это взлететь на высоту орбитального полета и держать там 2-1%. Корабль будет лететь быстрее, нежели он будет лететь, просто взлетая вверх. Обратите внимание, как будет сейчас падать скорость. Да. Так что берите на вооружение данный вариант. Вы сейчас будете ржать? Что происходит? Я каким-то образом получаю катастрофический отказ систем. Непонятно немного. Я же далеко. Что за дела? Очень интересно. Неужто мой корабль помрет здесь? Вот это я офигею. Давайте подождем. Так, ребят, кажись, до конца видео не доберемся. Да. Эта штука меня убивает. У меня вырубаются модули. Ну, то есть они перестают работать. Кабины, система жизнеобеспечения, турель точной обороны. Стыковочный компьютер пошел по детородному органу. Ха, нифига. Я не ожидал такого, то что это будет на таком расстоянии. Да, ребята, это точно мир смерти, эта планета вас убьет.
И, кстати, корпус тоже течет. Ох, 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 ох. МиД 510, прости, но кажется, я угроблю сейчас твой крайт. Сенсоры. Блин, это на каком расстоянии? Секундочку. Это мы еще даже не подлетели толком, ребята. Можно, конечно, поприкалываться и поставить корабль с другой стороны планеты, где у нас есть еще свет. Но все же... Ну, типа свет от соседней звезды, там, где нет прямой видимости. Ребята... Блин, а если все усилить? Доживем? Нет, слушайте, ну не так уж и все и плохо, я вам скажу. Урон получаем не супер высокий, конечно, но... Не знаю даже. Даже не знаю. Что думаете? Пишите в комментариях, что думаете. Вы вообще были в таком месте? Спасибо, кстати, за наводку. Я вообще забыл про это место. Мне напомнили на стриме. Причем на стриме вроде даже не по элитке. Или по элитке, я не помню. Не, прожить-то проживем. Модули пока живы, но... Корпус течет. Какое у нас расстояние до нее еще? 2,58. Мы сейчас только на сближение к ней идем. Блин, ну это просто очень страшно выглядит. Очень страшно выглядит. Трещинки на кабине появились. Прикольно, прикольно, прикольно. Блин, этот компьютер вообще без остановки просто ошибки выдает. Просто нон-стопом. Ну как бы... Нам хана. Очень интересно. Может быть, конечно же, если вы поставите сюда бронированную какую-нибудь систему жизнеобеспечения, проживете дольше, но, блин. Фонарь минус, минус, минус. Остальное пока живет, но толку. Нам хана через 7 минут. Давайте-ка, знаете что, ради вас, только ради вас, друзья. Я сейчас, естественно, подорву корабль нафиг и встану с другой стороны. Да. Сделаем так. Там изначально, где я ставил корабль. Может быть, повезет. А корабль взрываем, потому что, ну, все уже. Конец ему. Я не успею просто долететь никуда. Так, ну что ж, второй заход у нас сейчас. Сейчас нормально должны сесть на нее, потому что она как бы уже в области, где мы можем до нее добраться. Я поставил на всякий случай усилитель модуля. Не знаю, поможет ли он. И поставил систему жизнеобеспечения А-класса. По идее, все должно пройти нормально, но не факт. Сейчас будем смотреть. И если сильно будет меня шарашить эта штука, может быть, поможет переход в гиперкруиз и перелет на другую сторону. Ну да ладно, короче, садимся там, где сейчас светло, потому что тут рядом, ну, как видите, на радаре есть звездочки. Так что проблем быть не должно. Кстати, если остановиться до 30 км в секунду, видно, как планета двигается. Довольно прикольно. Но есть планеты, конечно же, гораздо быстрее, не забывайте об этом. И да, они были на канале. И видосы есть. Если не забуду, скину ссылочку. Как вам зарядочка у планеты? Блин, он начал заряжаться реально у планеты, офигеть. Потому что мы находимся в джете. Охренеть. Ой, блин, как мне это не нравится, да. И еще при этом корабль болтает, потому что ФСД в небезопасном режиме. Кирдык. Ой, опять началось. Ё-моё, ё-ё-ё-ё-ё-ё-ё-ё-ё. Я не шучу, реально болтает. Не, опасная среда начинается уже здесь, и по барабану то, что это с другой стороны находится, планета никак нам не помогает. Вот я сейчас, как видите, вообще не управляю кораблем, его болтает. Давайте-ка мы бустанемся, давайте-ка мы посмотрим, какое расстояние у нас сейчас. Да, примерно то же расстояние, что и было.
2,59. Кирдык. Аккуратненько. Аккуратненько, мы должны сесть еще. Может, если сядем, что-то получше станет, но не факт. Да господи. Вот, я просто держу корабль в одном направлении. Вот, все. Я мотаю башкой, я управлять им не могу, его болтает. При изменении траектории, все, начинается веселье. Все, пошло, пошло, пошло. Начинает все потихонечку ломаться. Садиться будет весело. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Что у нас там? Усилитель модуля вообще отрабатывает? Где он тут? Что-то я его даже здесь не вижу. Странно, но я его ставил. Сейчас потом посмотрим. Ё-моё! Господи. Так, попытка номер фиг знает какая сейчас будет. Очень странно, очень странно. Блин, 2 миллиона. Ё-моё, деньги у чувака кончаются на аккаунте. Но он говорил то, что у него еще есть и можно продать корабли. Ладно, окей, хорошо, допустим, допустим. А где усилитель модуля-то стоит? Быть такого не может, что его нет. Я его поставил вместо грузового стеллажа 5-го размера. Либо я пропустил. Так, вот он. Очень странно, очень странно. В общем, понятно. Сесть-то вы на нее сядете, но выжить там, ну не знаю. Можно, конечно, по приколу, когда я полечу сюда на основном аккаунте, взять какой-нибудь корабль, утыканный большим количеством корпуса, усиленными модулями в плане их целостности, и попробовать. Но не знаю. Не знаю, пишите об этом в комментарии. В общем, короче, сейчас покажу, почему нельзя подлететь по-другому. То есть мы просто летим к белому карлику. Если вы не знали, то у него есть некоторые проблемы. Сейчас покажу. Вот, видите? Круг. Сейчас еще раз. Вот круг. Если мы пересечем его, то все. У нас будет сброс FSD. Ну, мы вылетим из гиперкруиза. Сейчас увидите. Все. И так, естественно, по всей окружности. Ну, вид, конечно, прикольный. Слепит, правда, зараза, ну да ладно. А подлететь к нему ближе, по идее, не получится так же, как с нейтронками на расстоянии там 500, 300 километров и так далее. Будет со временем компьютер типа нас спасать. Пока шлейф идет за нами, по идее, мы летим вперед. Странно. Видимо, тут работает по-другому. Ну да ладно, мы летим вперед, все хорошо, ребята. А у меня на это все. Всем спасибо, что смотрели. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмахайте колокольчик. В описании под видео будет ссылочка на плейлист со всеми видео касательно Light Dangerous, друзья. И там мы перешли отметку в 460 видосов. Говорю, сколько видосов, чтобы вы понимали, сколько всего отснято и сколько еще предстоит отснять. Потому что, естественно, не все еще обозрено. Плюс, многие видосы из этого я дело структурировал. Примерно, наверное, 1/5 от всего, что отснято. Там получается у нас 21 плейлист. Обзоры кораблей, топы кораблей, вооружения, материалы, данные, стражи, торгоиды, интересные места, ручное вооружение, наземные миссии. Ребята, куча просто всего интересного. Но основная информация, основной сбор, так сказать, всей инфы, которая есть, это общий плейлист. Плюс, будут ссылочки на социальные сети, такие как Instagram, группа ВК, Discord сервер и Telegram-канал, где публикуется информация о выходящих видео непосредственно в день их релиза, друзья. Также в Телеграме и Дискорде имеются чаты, чтобы вы могли общаться друг с другом на различные темы касательно различных игр, искать себе компашку, чтобы поиграть хоть в CS-ку, хоть в дотку. Я вас не осуждаю, сам играю в различные игры как по жанру, так и по сеттингу, вы это уже, я думаю, заметили. И еще такой момент. Моя эскадрилья получила минорную фракцию. Что это означает? У нас есть своя система, свои станции, космопорты, и мы расширяемся. Если хотите в этом поучаствовать, ребята, то вам в Discord, там подробные правила и все остальное. И, пожалуйста, пишите, какие игры вы хотите видеть на канале, какие обзоры, какие гайды, какие стримы. Спасибо. А на этом давайте прощаться. С вами был Кисель, всем до встречи и пока-пока.